4-й день. Сегодня мы едем на вертолетную экскурсию, друзья. Это самая ожидаемая моя экскурсия, на которую бы я точно хотел попасть. Я надеюсь, что сегодня будет летная погода и у нас все получится. Вроде бы как дождя нету и не обещали, но не факт. Не факт, кстати. По температуре здесь даже жарко. Сегодня обещали самую теплую погоду, 24 градуса. Вот так вот выглядит соседний домик. Тут тоже живут люди. Мы вчера познакомились. Сейчас приедет за нами Алексей, который вчера был, позавчера и вообще в первый день. И мы куда-то поедем. Дальше я уже, конечно, все расскажу. Ехать-то было недалеко. Я думал, час, наверное, если мы будем ехать. Короче, сидим, ждем вертолет. Надеюсь, что скоро уже полетим. Нам дали пропуска. Мой номер 546. Все уже оплачено, все организовано. Осталось только сесть и полететь. Краснов. Спасибо. Садимся в автобус. Мы на вертолетной площадке, садимся в вертолет. Первый раз, когда я лечу в своей жизни на вертолете. Летим на Ми-8, по-моему. Я буду вашим гидом. Мы приземлились в государственный заказник Южно-Камчатский. Здесь надо соблюдать особые, простые, но очень важные для вашей жизни правила. Держимся вместе, особенно когда следуем за территорией лагеря. Сказать, что лагерь обнесен электрическим забором, и от него дистанцию держим 2 метра, чтобы не ударило током. Следующее правило. Все, что говорит наш инспектор, мы строго выполняем. Не расходимся, держимся группой. Сейчас у нас будет буквально 5-10 минут, как только мы зайдем в лагерь, я заполню документы. Наш вертолет. Да, здесь, конечно, другая природа. И облаков нет практически. То есть мы сейчас не за забором, правильно? Нет, мы сейчас. Я понял. Ну, вроде никого не видно. Ну, вроде бы он хоп из-за кустов. Ну да. Но мне кажется, они очень боятся вертолетов или уже привыкшие. Все равно шум такой сильный. Все, мы в безопасности. Ты чувствуешь себя безопасно? А он же перепрыгнуть, мне кажется, может легко его. Может, но не делает. Медведь вообще ленивый. Сам по себе. Сейчас нас спасают на катера или на лодке. И мы будем плавать по озеру. Видимо, нам нужно еще на какую-то точку добраться, чтобы именно там увидеть медведя. Или с воды мы будем смотреть медведя. Я точно не знаю, сейчас все выясним. Идем на лодку. Знакомились с американцами. Один из Канады, другой из Техаса. Заново практикуем английский. Давно уж вообще не говорили по-английски. Мы куда с тобой не приедем, везде. Да, везде мы с американцами тусим. Вообще в любой стране, даже в России нашли друзей американских. Что-то лодочки маленькие, да, после нашей прогулки-то? Че, рядом с капитаном кто будет сидеть? Ну слушай, ему классно там, если честно. Там селедка в бочке. И вода прозрачная очень, видно даже дно. Да, нормально он ушел. Я думал, что мы будем плестись, оказывается нет. Я теперь понял, зачем спасательный жилет нужен. Короче, мы подъехали к берегу.
Здесь медведи стоят просто как курочки какие-то. Для всех это как будто бы обычное дело. И кругом рыбы плавают. Просто стоят, ловят рыбу они. Рыба как будто хочет пойматься. Прям рядом с ними плещется. Глубина его составляет максимально 315 метров, а средняя 195 метров, соответственно. Площадь зеркала, соответственно, площадь поверхности около 77 квадратных километров. И в 70 километрах отсюда находится самая южная точка Камчатки, да, это мыс Лопатка. То есть 70 километров она здесь. Сзади вас, можете посмотреть, сзади, да, находится вулкан Ильинский. Его абсолютная высота 1578 метров. Это активный вулкан, и последнее его извержение было в 1901 году. Как раз таки результатом этого извержения, как вы могли видеть справа, когда вы находились на лодке, были небольшие острова. Это называется архипелаг Саманг. Вот это как раз таки в 1901 году, когда стекающая лава, она и образовала этот архипелаг. Сейчас там медведи обустраивают свои берлоги. И они называются родильные дома для медведей. Что, прямо на островах? Прямо на островах. Медведи заплывают и также на другие острова, которые здесь находятся. Здесь всего около 4, не около, а всего 4 острова. Один из которых мы видим прямо перед нами, это сердце Алаида. Оно называется так лишь потому, что сверху оно напоминает из себя по форме сердца. Сзади нас мы можем наблюдать еще один вулкан. Это достаточно молодой вулкан. Он называется Дикий Гребень. Высота его 1079 метров. Он достаточно молодой. Почему? Потому что всего 500 лет назад он начал расти. Само это место, да, Курильское озеро, это результат образования кальдеры. Как мы можем видеть, вокруг нас окружают горы, валы, да, там сопки и вулканы. И это и есть кальдера. Многие люди путают, что кальдера и кратер одно и то же. Но на самом деле здесь немного разные процессы. Во-первых, кратер находится наверху вулкана. Да. Здесь же происходили какие процессы? 8000 лет назад примерно здесь происходили катастрофические извержения, которые привели к формированию вот такой вот структуры, как вы сейчас видите. То есть здесь были вулканы, которые, извергая очаг, да, лавовый, привели к тому, что сама структура, она обвалилась вовнутрь и образовала вот такую вот кальдеру. Соответственно, через какое-то время замкнутая система заполняется водой, так и образовалось озеро. А река, которая называется Озерная, мы сейчас к ней подойдем, увидим ее, да, она образовалась путем того, что вода, как имеется свойство, да, она всегда найдет себе выход. Вот так и образовалась река Озерная, и она в данный момент впадает в море Охотское. То есть это западное побережье, а на Камчатке, да, а на восточном побережье мы имеем с вами Тихий океан. Это единственная река, которая отсюда вытекает, да, и по ней поднимается как раз таки всеми известная и хорошо всеми изученная Нерка. Ребят, пришли прямо на то место, где все передачи снимаются за электрическим забором. Тут прям медведи. Понимаешь, что, хотя он и любопытный, но если, допустим, проявить какую-нибудь смыкалку, там, поднять, то есть у медведя у него плохо развит, допустим, зритель, хорошо развит слух и обоняние. Если медведь чувствует что-то, он начинает вставать, смотреть, оглядываться и понимать, что это он видит перед собой. Если объект достаточно крупнее, то есть в соотношении с ним, медведь, наверное, убежит. А здесь мы можем наблюдать, что медведь, вот достаточно у нас большая группа, и ветер, смотрите, от нас. То есть он хорошо, прекрасно чувствует и понимает, что вот этот объект, который здесь находится, он гораздо больше, ну, сильнее, соответственно, ему бы лучше уйти. Но здесь вот такой вот как раз феномен именно на Курильском озере, то есть терпимость, толерантность к человеку. Что восточно, что западное побережье завалило горбушей.
никто не ожидал. Она и там продавалась по дешевой цене. Ну да, даже в новостях показывали, что очень много. Девать некуда. Сейчас, короче, садимся в вертолет и летим в другое назначение. Обалдеть. Марс, блин. Марс. С вертолета как бы видно, но не... Только Раньше этот вулкан был около 2000 метров. Но он был сформирован около нескольких миллионов лет назад. Был в 240 году нашей эры. Здесь было большое извержение, которое привело к обрушению конуса и сформировав вот такую так называемую кальдеру. Второй этап был в 1907 году. Это совсем недавно, в принципе. Сейчас мы видим с вами озеро. Это озеро Штюбеля. Это и был эпицентр того взрыва. То есть здесь был конус Штюбеля. Ну, сейчас часть его осталась, можно так сказать. И вот здесь, где мы видим сейчас с вами озеро, происходили именно выход пиропластики. Большой стол пепла, примерно 18-20 километров, был выброшен на вот такую высоту. И это повлияло не только на местный ареал, но даже были отмечены и по снижению продолжительности суток в Европе. Короче, сейчас находимся на вулкане на высоте 600 метров. Первое озеро безжизненное, то во втором озере живет нерка, как нам сказал гид, который занесли сюда еще в советское время. Это просто невероятно, оно такое чистое. И это вообще безжизненное озеро. Мы сейчас идем вот на ту сторону, будем смотреть на другое озеро. Класс. Да, мы хорошо, что горные ботинки взяли. Везде приходится по такому этому ходить. Короче, вот оно, безжизненное это озеро. Смотрите, это вам не такие домашние влоги. Это контент. Блин, обалденно, вы не представляете. Вертолет просто сел недалеко от этой вершины. Все, мы уже практически дошли. Не надо ничего идти, ползти в горы. Вообще идеально. И вот даже с космоса видно, я смотрел на карте, когда мы летели. Такой кратер огромный. И оказывается, мы здесь. То есть я даже не предполагал, что мы здесь именно будем останавливаться, садиться. Эти вертолет прям вкапывается в землю при посадке. Приехали на термальные, как они, термальные источники. Будем сейчас купаться. Мы почти что пришли. Какая-то маленькая речушечка. Температура воды 40 градусов, так что, блин, комарье просто дикое вообще. Смотрите, какая красота. Это все термальная вода. Здесь уже люди подошли. Здесь, скорее всего, можно будет и переодеться, и все остальное. В общем, у китайцев. Идем, короче, купаться. Дима, давай быстрее. Снимай, молодец. Привет, 45 градусов. Смотри, просто я весь красный. Как эти обезьяны там сидят? Представляешь? Они же обезьяны там целыми днями сидят. Но есть обезьяны, которые в термальных источниках купаются. У нас запланированный обед, оказывается. Нас голодными не оставят. Очень много людей. Все искупались практически. Да, чикину. Спасибо. Короче, сейчас поели. Нам дали натуральный морс. В принципе, вообще, мне все понравилось. Еда вкусная, теплая. В общем, все как нужно. Делаем вывод. Сейчас мы уже, конечно, пойдем обратно к вертолетам. Здесь две группы. Первая это наша, чисто русская. Вторая чисто китайская. Позади меня вертолеты. Значит, здесь беседка для всех, кто хочет покушать. Но, в принципе, сейчас всех накормили. Дальше, значит, вот там раздевалки. То есть все очень цивилизованно. Ну и за мной вот тут был туалет. Никто нигде не кидает. Все, весь мусор собирают. Я никогда еще не видел настолько развитого туризма, потому что здесь все прям схвачено. Здесь, правда, есть все. Все чисто, аккуратно. Нет нигде грязи, нет нигде мусора. Стоит ехать на Камчатку вот ради этих всех красот, ради этого обслуживания даже. Здесь ты просто прилетаешь, у тебя все есть. Все построено, ничего не нужно придумывать. Нет такой картины, что все там поплыли с разной стороны, что все там без трусов или там везде майки бросили. Нет, все аккуратно, все цивильно. А тут, видимо, старые какие-то домики, видимо, бывшая база, я не знаю точно. Ну, а так в целом очень красиво, тепло сегодня. Ну, в общем, сейчас выдвигаемся домой. Все, сегодняшнее путешествие у нас закончилось. Да, последнее. Спасибо. Спасибо, рад был познакомиться.